Вы слушаете Радио России «Самара». Реклама. Медицинский центр «Наномед» специализируется на диагностике и современных технологиях лечения варикоза, атеросклероза, храпа, проктологических и лор-заболеваний. «Наномед» находится по адресу улица Вилоновская, дом 90. Записаться можно по телефону в Самаре 211 0986. Реклама. Телефон рекламной службы 926 0404. Про здоровье. Доступно и понятно о самом важном. Добрый вечер. Приветствую всех слушателей Радио России Самара, а также, конечно, зрителей нашего YouTube-канала ГТРК Самара, наших социальных аккаунтов и телезрителей канала Самара-24. Здравствуйте. У нас сегодня программа про здоровье. Меня зовут Анфиса Нагуманова. Традиционно по средам на Радио России Самара мы обсуждаем актуальные медицинские темы. И сегодня тема нашего эфира звучит так: инновационные методы лечения варикоза, храпа и лор-заболеваний. Соответственно, мы поговорим сегодня о самом широком спектре заболеваний. И у нас здесь в студии программы про здоровье специалисты из этих областей. Я с удовольствием их представлю. Во-первых, я скажу, что сегодня здесь в студии ГТРК Самара специалисты клиники «Наномед», и представляю их с удовольствием. Итак, Анна Александровна Царева, врач-фониатр, оториноларинголог клиники «Наномед». Здравствуйте, Анна Александровна. Еще скажу, что вы кандидат медицинских наук. И Владимир Николаевич Степанов, врач-оториноларинголог, детский лор-врач, сурдолог клиники «Наномед», кандидат медицинских наук, врач высшей категории. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы также ждем в нашей студии появления еще одного врача. Но об этом чуть позже. Как раз-таки будем сегодня говорить еще и о варикозной болезни. Предлагаю начать все-таки с фониатра, потому что направление, как мне кажется, весьма сегодня востребованное и полезное, однако не так часто специалисты-фониатры появляются здесь, в нашей студии, поэтому к Анне Александровне, конечно же, первый вопрос: с какими проблемами к вам обращаются пациенты? Пациенты обращаются с разными проблемами. В основном это качество голоса, которое их не устраивает. Это может быть осиплость или охриплость, отсутствие звучного голоса, дискомфорт при голосовой нагрузке, например, при говорении или при пении, если это вокалисты, боль в области шеи, в области гортани, нарушение глотания и разные другие проблемы нарушения качества голоса. Вот я правильно понимаю, что это все-таки не проблема, скажем так, взаимоотношения с миром с помощью голоса, а это именно заболевание? Это проблемы, которые могут влиять на многие системы организма и вообще влиять на качество жизни человека? Я бы сказала несколько иначе, что все, что происходит в нашем организме, влияет на наш голос, на качество нашего голоса. И физиологические состояния, и заболевания различные. Ну, однако многие с ними вроде бы как мирятся, а для кого-то это является проблемой. Или все-таки нужно говорить о том, что это проблемный аспект для всех, у кого есть некие такие нарушения голосовые? Голос – это все-таки и наше общение, и наша работа. Очень много людей, которые являются представителями так называемых голосоречевых профессий. Это и певцы, и актеры, и ведущие радио и телевидения, но не только. Даже представители колл-центров, педагоги, лекторы, дикторы – это все, у кого голос – это основной рабочий инструмент. И даже воспитатели детского сада, которые тоже используют свой голос, педагоги, для работы со своими подопечными. Мне Поэтому кажется, да. достаточно большая категория людей. Даже, мне кажется, в современном мире эта категория расширяется, потому что сегодня много профессий появляются как раз связанные с говорением и с напряжением голосовых связок. Конечно, это и блогеры из современных профессий. Спикеры, ораторы, да, всевозможные. А каждому многим приходится. Хорошо. А если говорить о возрасте ваших пациентов, люди в каком возрасте сталкиваются с проблемами? Обычно приходят от 6 лет к нам и до бесконечности. То есть у нас нет верхнего предела. Все-таки это не проблема возраста, это другая история. Вы знаете, есть характерные возрастные изменения. Гортань наша – это гормонально зависимый орган, и, соответственно, в разные периоды, когда меняется гормональный фон, это может быть и мутация у подростков, и состояние у беременных женщин, то есть совершенно нормальные физиологические состояния. И у мам, которые кормят малышей, голос меняется.
и заболевания тоже здесь могут иметь значение. Гормональный фон заболеваний. Что еще является факторами, влияющими на качество голоса? Даже состояние нервной системы, наш психологический фон, насколько мы сами комфортны с собой. Угу. Это все влияет на качество голоса. Хорошо, что является диагностированием, что входит в систему диагностирования? Как проходит прием первичный, в частности? Приходит пациент, и врач прям с порога оценивает качество голоса, как пациент с нами поздоровался, как звучит его голос. Естественно, слушает, какой запрос, то есть что пациент предъявляет в качестве основных жалоб. Мы достаточно долго расспрашиваем о том, какие заболевания у пациента, которые могут влиять на качество голоса. Дальше осмотр. Поскольку фониатрия – это не отдельная какая-то отрасль, а это все же часть лор, оториноларингологии, полностью лор-осмотр. Мы осматриваем полностью голосовой аппарат наш. А наш голосовой аппарат – это не только гортань, безусловно, это и нос, и околоносовые пазухи, и глотка, и даже дыхательная система. Все это влияет на качество голоса. То есть мы полностью осматриваем пациента. Гортань мы смотрим с помощью современных средств. У нас есть в клинике эндоскоп. Мы можем получать большую красивую картинку, делать запись, показывать пациенту его собственные голосовые складки, не делать пугаются фотографии. пациенты? Это не Вы страшно? знаете, кто-то хочет посмотреть, а кто-то нет. Понятно. Кто хочет, мы можем даже с собой дать. А снимок на память? Да, конечно. И используем эту информацию для диагностики качества нашего лечения. То есть, когда приходит пациент повторно, смотрим, насколько стало лучше. Угу. Давайте примем телефонный звонок. У нас есть. Мы работаем в прямом эфире для слушателей Радио России Самара. 926 18 33 это наш номер. Я прошу вас надеть наушники, уважаемые гости, для того, чтобы пообщаться с нашим радиослушателем или, возможно, зрителем нашего YouTube-канала. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте, мои дорогие Анфиса. Вот что хочу угостить, спросить. Даже два вопроса. Как правильно удалять эфирную пробку, чтобы это было безопасно, то что я потерял в 2010 году от 40-градусной жары 25% слуха. И беда у нас такая, что у нас соседи оглохли от антибиотиков. Вот эта проблема серьезная. То есть сосед заходит, а человек спящий долго не слышит, он 3 часа мучиться будет. Как с этим можно поступать, скажите мне? Спасибо, Игорь, за вопрос. Мы сегодня говорим не о слухе, все-таки о голосе, но у нас в студии лор-специалист, в том числе, может быть, как раз Владимир Николаевич поможет в ответе на этот вопрос Игоря. Первое, это с серной пробкой как бороться. Ее промывать надо. Самостоятельно ее удалить не получится. А чтобы серные пробки не образовывались, надо ежемесячно чистить уши, делать это или ватой стерильной, навернутой на спичку, или палочками. Но ушные палочки, они не стерильные, поэтому их следует обмакать или в борный спирт, или муравьиный спирт. Тем самым они обеззаразятся, и легче сера удаляется с помощью них. Что касается тугоухости, то необходимо аудиологическое обследование, то есть кривая слуха рисуется, по ней определяется тип тугоухости, и проводится лечение, и, если необходимо, то слуховой аппарат. Спасибо. Продолжим. Пока общаемся с Анной Александровной, с врачом-фониатром, и мы как раз говорили о диагностировании тех или иных заболеваний, о тех возможностях, которые предоставляются сегодня в современной клинике. А я, кстати, вас еще хотела спросить, какие еще факторы влияют? Вы как раз-таки говорили о гормональных изменениях всевозможных. Могут быть еще изменения, связанные с заболеваниями. С какими заболеваниями? Какие заболевания могут повлиять на качество голоса? Достаточно большое количество заболеваний влияет на качество голоса, и если уж мы говорим о том, что гормонально зависимым органом является гортань, то эндокринология – это сфера, которую мы дополнительно обследуем обычно у пациентов, которые к нам обращаются. У нас Самара – это йод-дефицитный регион, и достаточно часто бывает патология щитовидной железы, как гипо, так и гипертиреозы.
и изменение количества гормонов щитовидной железы может изменять качество голоса. Кроме этого, что еще может влиять на голос? Состояние желудочно-кишечного тракта, гастриты, рефлюксная болезнь. Очень частая ситуация, когда на прием приходят пациенты, мы видим заброс кислого содержимого желудка в задние отделы гортани и видим проблему, которая называется хроническим ларингитом. И здесь тоже лечение будет у смежных специалистов, лечение у гастроэнтерологов, и это тоже приведет к восстановлению качества голоса. Есть препараты, которые применяют наши пациенты, которые тоже могут изменять голос. Например, оральные контрацептивы – это гормональные препараты, которые могут назначаться не только с целью контрацепции, но и для коррекции различных заболеваний. И вокалистки нередко жалуются на то, что голос меняется, и приходится менять эти препараты и подбирать другие. Еще есть разные группы препаратов, которые, например, применяются для лечения артериальной гипертензии. Тоже они могут влиять. Но вы меня удивили. Масса причин. Масса причин, и нужен специалист, чтобы все-таки диагностировать правильно и комплексно подойти к лечению, правильно? Да, конечно. И вот вы меня даже удивили тем, что гастрит тоже влияет на качество голоса, оказывается. Но и не только, да, одно из заболеваний неожиданных, которые вот таким вот образом влияют. Если можно еще добавлю, есть у нас такие пациенты, которые не кушают мясо, то есть придерживаются вегетарианской диеты, и если у них низкий уровень гемоглобина, а работа у них связана с голосом, то есть голосовые нагрузки достаточно велики, то при низком гемоглобине тоже выносливость голосовая страдает. Хорошо, давайте о конкретной помощи. Анна Александровна, чем фониатор помогает пациенту и как он может помочь? Ну, во-первых, найти причину нарушения качества голоса и сделать качество голоса лучше, выявив эту причину и ликвидировав ее, или, по крайней мере, уменьшив влияние этой причины на голос пациента. Поэтому в любом случае фониатор с проблемой помогает справиться, с которой обращается пациент. Как долго занимает такое восстановление голоса? По-разному? Зависит от причин возникновения? Все очень зависит, да, от причин. Иногда, если это, например, гастрит причина, пациент начинает лечиться у гастроэнтеролога, и голос постепенно начинает восстанавливаться. А фониатор назначает какие-то достаточно простые способы ингаляции, например, для того, чтобы просто улучшить несколько ситуацию в гортани. А бывает, что несколько дольше, например, если пациент обращается с параличами или парезами постоперационными при операциях на щитовидной железе, например, еще каких-то видах оперативного вмешательства, когда повреждается возвратный нерв и половина гортани не работает. Здесь уже достаточно серьезная работа уже со смежными специалистами, с фонопедами, когда мы учим пациента по-другому фонировать и тоже восстанавливаем качественный голос. При этом могут быть ситуации полной потери голоса, и с этим тоже иногда приходится смиряться, как я понимаю. По-разному. С разными специалистами мы работаем совместно, даже с психиатрами, потому что бывает психогенная афония, к сожалению, даже так. Но в любом случае первично нужно обращаться к специалисту вашей специальности, врач-фониатор, да? Это самый простой вариант, если какая-то из перечисленных в начале мной жалоб беспокоит, то есть нет звучного голоса, какой-то дискомфорт при фонации, да, наверное, есть смысл обратиться сначала к фониатору, а фониатор уже назначит дополнительное обследование и лечение. Анна Александровна, я знаю, что вы еще занимаетесь с актерами. Это тоже, скажем так, часть профессиональной деятельности, да? Что, собственно, да, для чего им нужна такая ваша консультация и помощь? А для того же самого. То есть иногда при высокой голосовой нагрузке страдает голос, и мы тоже помогаем устранить, врачи-фониаторы помогают устранить причины, потому что бывают и ларингиты, и кровоизлияния, и что угодно. То есть вылечить заболевание в первую очередь. Но бывают и другие задачи. Иногда обращаются по совету вокальных педагогов, те, кто занимается вокалом, например, на периодические осмотры, то есть посмотреть, а все ли хорошо с гортанью, все ли там в порядке. Перед поступлением в учебные заведения
безусловно, у вокалистов высокая голосовая нагрузка, и нужно понимать, нет ли заболеваний, которые препятствуют обучению. И даже диагностика певческого голоса. Иногда такая задача перед нами стоит, когда педагог не вполне понимает, как вести обучение, студента. Да? Какой у него голос. Либо это меццо-сопрано, либо это драм-сопрано. Кто это, бас-баритон или бас? И вот здесь тоже фониатор помогает чисто по анатомически определить, к какому голосу, скорее всего, относится данный вокалист. Мы вот как раз сейчас вас вынуждены отпускать уже к нашим замечательным актерам самарским, но прежде все-таки дайте нашим радиослушателям и телезрителям 3 совета, как сохранить свой голос. Ох, как сложно дать 3 совета. Хочется дать можно 2, 3 совета. Да, 33 дайте, если это будет. Я постараюсь все-таки ограничиться 3. Во-первых, хочу развеять такой миф. Часто приходят пациенты и шепчут, несмотря на то, что голос у них есть, но он осипший, охрипший. Им кажется, что когда они шепчут, они его берегут. Это совершенно не так. Шептать нельзя. При шепоте очень большая голосовая нагрузка, поэтому если есть какая-то проблема с голосом, мы говорим тихо, вот таким тихим голосом, если уж это нужно. Простой совет для того, чтобы себе помочь, если у вас была достаточно большая голосовая нагрузка непривычная и появилась какая-то проблема с голосом, например, осиплость или усталость. Есть такой очень простой способ замолчать. То есть голосовой покой – это совершенно прекрасный, бесплатный и эффективный метод для восстановления голосовой функции. А еще иногда помогает в конфликты не вступать, кстати, такой метод. И такое тоже есть, да, безусловно. Ну что, Анна Александровна, отпускаем вас тогда к вашим клиентам, пациентам, да, и еще раз вас с удовольствием представлю, что в гостях у нас сегодня в рамках программы «Про здоровье» была Анна Александровна Царева, врач-фониатр, оториноларинголог клиники «Наномед», кандидат медицинских наук. Ну что, а мы прямо сейчас пообщаемся с Владимиром Николаевичем Степановым, тоже врачом-оториноларингологом, детским лор-врачом, сурдологом клиники «Наномед», кандидатом медицинских наук, врачом высшей категории. Владимир Николаевич, вас приветствуем тоже. И мой первый вопрос к вам, как раз вы уже отвечали на вопрос радиослушателя, а теперь еще и на мои вопросы, их несколько будет. Все-таки с какими проблемами к вам обращаются пациенты? Конечно, с проблемами заболеваний лор-органов, то есть уха, горла и носа, а также с храпом, который зависит от состояния лор-органов. А это сезонная история или круглогодичная? Да, конечно, колебания имеются, большей частью в холодное время года, когда обострение различных хронических заболеваний имеет место, острые заболевания воспалительного плана. Да, в зимнее время обращений больше. Их больше. Да, вот сейчас вы отмечаете, скажем так, сезонность и приток пациентов именно связан с сезонным заболеванием. Да. Летом тоже имеется своя сезонность, но пик ее значительно ниже. Вот, скажем так, эта зима чем-то отличается от предыдущих? Может быть, все-таки мы живем в такую эпоху ковида, и он по-прежнему все-таки пока еще поражает нас и не совсем изучен. Чувствуете какие-то следствия? Да, в эту зиму в основном идут пациенты с синуитами. В прошлые годы пик наблюдался в ноябре и феврале-марте. Вот сейчас, в общем-то, с декабря пик продолжается. Ну, а также обострение аденоидитов у детей, ангины, обострение хронического танзелита. А к вам и детские пациенты идут, и взрослые, как я понимаю, да, потому что вы детский лор-специалист. Ну, замечательно, что есть возможность помочь широкому спектру людей, которые нуждаются в помощи. Хорошо. Что сегодня может предложить современная лор-терапия, современное лор-лечение? У нас используется самый широкий спектр лечебных процедур, начиная от консервативных, с использованием и наших процедур, и физиотерапии, и медикаментозного лечения. И когда консервативное лечение не дает должного эффекта, то используются малоинвазивные методы лечения, такие как лазер-хирургия, радиочастотная хирургия.
А что такое лазерная хирургия, чтобы понять на примере как раз лор-заболеваний? Лазер высокой частоты, он обладает такими свойствами, коагулирует ткань, свойством резания, кровоостанавливающим действием. И это используется при лечении храпа, аденоидитов, хронического танзелита, вазомоторного ринита, удаления новообразований лор-органов. Сравнивая с традиционной хирургией, надо отметить, что лазер обладает малой инвазивностью, то есть малым проникновением в ткань. Операции протекают быстрее, без боли. И с быстрой реабилитацией. Да, и реабилитационный период мягче и быстрее. И надо сказать, что лазер позволяет проводить операции пожилым пациентам, пациентам с некоторыми сопутствующими заболеваниями, в частности, и с пониженной свертываемостью крови. В этих случаях хирургические вмешательства противопоказаны, а эти вмешательства, они возможны, и мы здесь оказываем помощь пациентам. Владимир Николаевич, я правильно понимаю, что есть некие страхи у пациентов, которые, все-таки, когда они приходят к вам как специалисту, они ими делятся, что вот такой операции не хотелось бы, потому что, то есть, собственно, лазер – это сегодня такая альтернатива достойная, скажем так, серьезным хирургическим вмешательствам. Да, конечно. Лазерная хирургия применима в основном при определенных стадиях заболевания. И допустим, если аденоидной вегетации второй степени, третьей степени, но не закрывающие полностью носовое дыхание, носовые ходы, то лазер оказывает, так сказать, большее влияние. Но когда заболевание запущено, на примере того же аденоидита, когда полностью идет закрытие носовых ходов, а также глоточных отверстий слуховых труб, и имеет место эксудативный отит, как осложнение аденоидита, в таких случаях показано хирургическое вмешательство, то есть полное удаление аденоида. Можно было бы примеры на других заболеваниях проводить. Это самый, скажем так, классический пример, скажем так, наверное, да? Или частое обращение пациентов. Да. 926-18-33, кстати, мы работаем в прямом эфире, нам можно позвонить. Как раз сегодня, в данный момент мы говорим о лор-заболеваниях. Кстати, наверняка фактором, который портит и понижает качество жизни многих людей, это храп. Храп – это та история, которая многим мешает. Если человек все-таки обладает этим свойством, у него присутствует этот фактор храпа, это повод для обращения к врачу, к лор-специалисту. В основном храп мешает окружающим. Точно. Супруге или супругу. Окружающим во время поездки в поезде, сослуживцем, если человек в командировке находится. И именно замечания со стороны окружающих заставляют пациента обращаться по поводу данного заболевания. И храп еще сопровождается частенько задержками дыхания, что ведет к кислородному голоданию и повышает риск таких серьезных заболеваний, как инфаркт и инсульт, которые и имеют, так сказать, риск летального исхода. То есть, возвращаясь к моему вопросу, храп – это опасное заболевание. Да. Тогда что делать? При обращении, к кому обращаться, с чем обращаться и, самое главное, собственно, на какую помощь рассчитывать? С храпом нужно обращаться к лор-врачу. Большей частью храп обусловлен патологией глотки, когда имеется парусное мягкое небо, удлиненный маленький язычок. И тоже в определенном проценте случаев, немалом, храп связан с нарушением носового дыхания, когда пациент ночью носом не дышит, открывает рот, и, соответственно, эти мягкие структуры колеблются, издавая звуки. Но все-таки какие способы лечения, да? То есть, возможно, как лечить храп? Тоже лазер здесь может помочь? Прежде всего, надо использовать такие методы, как
Значит, сон не на спине, когда храп наиболее явно проявляется, сон на боку. Если имеется сон, это сам храп, и во время сна на боку, то тогда тоже наши мероприятия тут будут иметь место. Затем, по возможности, похудение. Очень это часто тоже, этим страдают вес. пациенты с избыточным весом, короткой широкой шеей и пациенты с артериальной гипертонией, то есть коррекция артериального давления. Есть и спреи, используемые для этого, определенная силиконовая вставка в полость рта, которая удерживает язык в нужном положении. Но, как правило, такие методы оказывают незначительное влияние, и пациенты все-таки обращаются к нам для хирургического лечения. Все-таки хирургия здесь, да? Насколько она щадящая? Мы тоже говорим о малоинвазивных технологиях? Да, здесь лазерная хирургия или радиочастотная используется, когда вот эти колеблющиеся структуры, они уменьшаются в размерах, и без вреда для глотания, для функций глотки. Если здесь участвует нос, то восстанавливается носовое дыхание, и зачастую только восстановление носового дыхания, если оно среди причин храпа на первом месте, то храп иногда исчезает, и пациенту нет необходимости выполнять операции на глотке. То есть все-таки мы говорим о том, что изначально нужна диагностика правильная, потом назначение лечения, в случае необходимости, да, хирургическое вмешательство, да, и, соответственно, что происходит с пациентом? Вот я спрошу такой, задам провокационный вопрос: можно ли избавиться от храпа навсегда? Можно. Так. Можно. Вот, учитывая все факторы, я думаю, которые вы назвали. Конечно, в храпе принимает участие, как вы поняли, много факторов, в том числе и западение языка. И поэтому не на все факторы мы можем воздействовать, но если это обусловлено вот тем, о чем я сказал, парусным мягким небом и удлиненным язычком, то это даст эффект, и многие пациенты избавляются от этого. Ну, надо сказать, что эффективность лазерной хирургии 80%. 100%, это большой процент все-таки 80%. Да, 100% в жизни ничего не существует в любой сфере деятельности. И у кого-то исчезает храп, обязательно исчезает остановки дыхания, задержки дыхания во сне. Вот. У некоторых храп переходит в сопение незвучное, которое не мешает окружающим, и это считается положительным результатом. Да, все-таки надо забывать, что не только окружающим вы мешаете, но и свое здоровье, к сожалению, подрывается. Очень здорово. Все-таки есть факторы, запускающие этот храп, надо их учитывать. Владимир Николаевич, последний вопрос. 3 совета или несколько советов для профилактики лор-заболеваний в домашних условиях. Ну, прежде всего, в холодное время года частый грипп, ОРВИ и другие воспалительные заболевания, чаще вирусного плана. Поэтому перед выходом на улицу в транспорте повышенный контакт с заболевшими. И тут можно использовать грипферон, закапывать по 3 капли 3 раза в день с профилактической целью. Использование бальзама «Золотая звезда» в виде либо ингаляции, либо смазывания крыльев носа. И, конечно же, витаминотерапия, полноценное питание. Ну и в транспорте много кашляющих, чихающих, поэтому в таких случаях и ношение маски тоже важно. Все-таки маски, да, соглашусь, что все-таки это эффективный способ профилактики вирусных заболеваний. Вернемся к этому. Спасибо. Я напомню, что здесь у нас в рамках программы «Про здоровье» Владимир Николаевич Степанов, врач-оториноларинголог, детский лор-врач, сурдолог клиники «Наномед», кандидат медицинских наук, врач высшей категории. Спасибо. И у нас еще одна тема на повестке дня, причем такая, скажем так, далекая от лор-заболеваний, но тем не менее весьма-весьма насущная и актуальная. Это заболевание, скажем так, вен. И у нас в гостях главный врач медицинского центра лазерного лечения «Наномед», врач сердечно-сосудистой хирургии, флеболог
ангиохирург Анна Александровна Старостина. Здравствуйте. Здравствуйте. Анна Александровна. Ну что, я вас все-таки хочу спросить, с каким спектром проблем вы работаете и вообще, что такое варикоз, насколько это опасное заявление, насколько это опасное заболевание? Ну, наверное, нет среди нас того, кто не слышал про варикоз, не видел у себя или у окружающих. Достаточно распространенное заболевание. Вообще мы занимаемся не только лечением варикоза, но и всеми сосудистыми патологиями и артериальными, венозными. Но все-таки варикоз по частоте опережает очень многие патологии, поэтому, конечно, пациенты от него страдают, и мы с радостью помогаем им от этих страданий избавляться. Варикоз – это расширение вен. Да? Не всегда оно видно глазом, но зачастую пациенты начинают тревожиться, когда видят у себя его проявления именно визуальные. Это сосудистые сеточки, если мы говорим об эстетике, ну и крупные расширенные вены, которые иногда возвышаются над кожей. Обычно это уже такой тревожный звонок и абсолютные показания к тому, чтобы пойти к флебологу, провести УЗИ вен, провести диагностику и чаще всего лечение. Угу. Если мы говорим о том, эстетика это в первую очередь или заболевание, или все-таки мы говорим о пользе для здоровья или для красоты, скажем, занимаемся своими венами, как здесь определить? К сожалению, ответ на этот вопрос нельзя получить дома, просто посмотрев на ноги. Безусловно, нужна консультация врача, который сам проводит УЗИ-диагностику. УЗИ – это такой достаточно в наше время простой, легкий метод диагностики, он не требует никакой подготовки, он не требует большого количества времени, абсолютно не страшный, проводится он в течение 15-20 минут. Все быстро. Все достаточно быстро, и можно получить ответ на вопрос. Вот те вены, которые беспокоят вас, да, или наличие, возможно, этих вен, опасны они для здоровья? Могут ли они нести не только эстетическую, неприятную, да, какую-то проблему, или являться предвестниками развития осложнений, конечно. А можно ли запустить это заболевание? Есть такой фактор? Да, безусловно, любое заболевание можно запустить. Мы стараемся, конечно, пациентов от этого уберегать. Часто, к сожалению, варикоз запускают, потому что его лечат неправильно. Объясню. Много методов есть лечение варикоза, которое пациенты считают лечением, в частности, это мази, таблетки. Не имею ничего против использования препаратов венотонических, да, или мазей, которые облегчают жизнь пациента, но в случае с варикозом это не лечение. Лечением варикоза является избавление от него. И многие годы пациенты используют таблетированные препараты, вроде как избавляются от каких-то симптомов даже, но само заболевание они не лечат и обращаются на более поздних стадиях. Соответственно, лечение в этом случае, оно более обширное. Но, к счастью, мы лечим варикоз на всех стадиях, поэтому мы пациентам всем можем помочь на любой стадии, но хотелось бы, конечно, чтобы таких пациентов становилось меньше. К осознанности призываете? Конечно, я призываю всегда к осознанности, потому что лечить нужно комплексно, лечить нужно на максимально ранних стадиях. Но это влияет на качество жизни, а всем хочется иметь высокий уровень и высокое, хорошее качество жизни. Вот у нас есть время поговорить и о лечении, о современном, которое вы применяете в частности, и о диагностике. Это тоже важно. Как диагностируется это заболевание, какие сегодня есть современные методы? Ну, никто не отменял, конечно, осмотра, физикального осмотра врача, да, когда врач проводит и пальпацию, и визуальный осмотр, и, конечно, любой доктор-флеболог, который занимается венами, он должен провести ультразвуковую диагностику. В нашей клинике врачи и флебологи проводят ультразвуковую диагностику сами, то есть полный цикл ведения пациента. Мы встречаем пациента, слушаем его жалобы, узнаем, в чем его проблема, на что он жалуется, что его беспокоит, будь то эстетика или какие-то более серьезные жалобы, там, тяжести, отеки, да, судороги. Проводим ультразвуковую диагностику и дальше намечаем план лечения. Зачастую это эстетика, и мы решаем эстетический вопрос, отправляем девушку на пляж после этого. Вопрос решается очень приятно. Если мы диагностируем варикоз на второй стадии, и пациенту показано лечение более радикальное, то мы применяем малоинвазивные методики. Что это такое, тот же лазер, да, лазер. Лазерный
метод достаточно активный, давно используется и в нашей стране, и в мире вообще. И сейчас он признан золотым стандартом. Архаичная операция, да, где вену выдергивают через разрезы, она уходит на второй план, к счастью, потому что она достаточно травматичная, она требует и наркоза, и реабилитации длительной. Здесь лазер выигрывает по всем показателям, а эффективность открытой операции лазера, она одинакова. Поэтому, конечно, нашим пациентам мы желаем быстрого избавления и достаточно легкого, потому что все процедуры проводятся под местной анестезией, после этого спокойно можно идти по своим делам. Единственное, что я прошу пациентов, если они работают в бане, пару дней не поработать, потому что единственным ограничением является посещение бани, саун после операции и поднятие каких-то тяжестей, то есть в спортзале железо потягать лучше через пару недель. В остальном реабилитация проходит достаточно просто, это синяки, но у кого из нас не было синяков, пару недель и синяков нет. Но все-таки это, скажем, более сложные формы варикоза или, скажем, более такие запущенные стадии требуют какого-то совсем серьезного лечения? Все стадии варикоза, кроме эстетики, хотя эстетика в некоторых случаях тоже, лечится посредством лазера. Даже в случае, когда есть осложнения, например, трофические язвы, это длительные заживающие раны, которые очень мучают пациентов, чаще всего, конечно, возрастных, но отмечу, что сейчас пациенты приходят и в достаточно раннем возрасте, в 30-40 лет с трофическими нарушениями. В этом случае мы тоже принимаем лазерные методики. Конечно, объем вмешательства может быть больше, или тактика может быть немного иной, но, однако, тоже лазер. Плюс в нашем арсенале есть и более современные методы. Это механохимическая облитерация, тканевая облитерация вен, которые не требуют даже анестезии. Показания к ним немного уже, и здесь мы пациентам даем выбор. На выбор. Конечно, в принципе, конечно. Описываете, скажем так, все плюсы, минусы, все возможные исходы описываем подробно, составляем хороший такой расширенный план лечения, рассказываем про все подводные камни, и пациент может спокойно выбрать себе метод лечения по душе. Да, еще важный момент, Анна Александровна, что все-таки мы иногда говорим в некоторых случаях о варикозе, о болезни вен, а в каких-то случаях речь может идти и о болезни артерий. Здесь тоже Конечно, важно диагностирование. И вены и артерии это сосуды. Да. Многие пациенты их путают. По венам кровь оттекает к сердцу от органов, а по артериям, наоборот, от сердца. Это основная их разница. Соответственно, строение стенки артерий и вен есть, и этим обуславливаются те патологические процессы, которые у них могут протекать. Мы лечим заболевания и артерий, и вен. В случае с венами это, конечно, чаще всего варикоз. В случае с артериями это атеросклероз, когда образуются бляшки в сосудах. Наверное, все тоже про это слышали. Заболевание достаточно коварное, потому что до определенного момента может протекать практически бессимптомно, а потом доставляет большие неудобства пациенту и много фатальных случаев. Если запустить это заболевание, когда начинается ишемия конечностей, тоже занимаемся лечением артериальной патологии. Для этого, так же, как и при патологии вен, достаточно сделать УЗИ. УЗИ артерий позволяет понять, какой сейчас процесс происходит в сосудах, насколько необходимо экстренное лечение, какое оно будет, и не всегда это не обязательно это операция. Иногда возможно, мы применяем способы. Консервативные методики. Да, что не есть плохо, а наоборот хорошо. Да, если конечно, можно обойтись консервативным лечением. Еще говоря о реабилитации, вы сказали, что достаточно просто происходит реабилитация после лечения. Да, достаточно простая, конечно. Мы живем все-таки в 21 веке. Я думаю, что медицина должна быть такой. Должна. Пациент не должен после операции лежать сутками, и ждать, когда все пройдет. В нашем случае операция проходит бескровно. Пациент своими ногами уходит домой, часто на работу. Если есть огромное желание, мы даем больничные листы, но чаще всего пациенты отказываются, потому что не чувствуют никакого дискомфорта после. Рецидивы возможны? Рецидивы возможны после любого метода лечения, в том числе после лазера. Опять же, частота рецидивов после лазерного лечения, после открытой большой операции, они абсолютно одинаковые. Здесь зависит, наверное, все-таки речь даже должна идти не о рецидиве, а о прогрессии заболевания. Мы не лечим предрасположенность к варикозу. Мы лечим те его проявления, которые есть сейчас. И здесь очень важно сказать о профилактике и о том, как постараться избежать варикоза в будущем. Вот, кстати, может быть, тоже несколько советов в завершении уже нашего эфира относительно того, как профилактировать болезнь вен.
Ну, в первую очередь, это ходьба. Ходьба – это движение, движение – это жизнь, все мы это прекрасно знаем. И большое количество ходьбы в жизни, оно позволяет замедлить прогрессирование варикоза, если он уже есть, оно позволяет быстрее реабилитироваться после любой операции малоинвазивной и только позитивно сказывается на здоровье вен. Во-вторых, конечно, я советую, если вы видите какие-то проявления варикозной болезни, если видите изменения у себя или своих близких, почему не пройти диагностику? Это отличный совет. В современном мире это быстро, просто. Как часто проходить? Вообще я советую здоровым пациентам, у которых нет никаких жалоб на вены, проходить раз в 2 года просто УЗИ в рамках чекапа ежегодного или там раз в пару лет. Если есть проблемы с венами, то неотложно. Ну что, завершаем на этом, потому что время эфирное, к сожалению, так быстро пролетело. Мы сегодня много тем охватили, и, казалось бы, хочется еще поговорить, а пора заканчивать. Еще раз сейчас напомню, что здесь в студии была главный врач медицинского центра лазерного лечения «Наномед», врач сердечно-сосудистый хирург, флеболог, ангиохирург Анна Александровна Старостина. Благодарим специалистов клиники «Наномед», которые были сегодня в гостях в программе «Про здоровье», и прощаемся до следующего выпуска. Всем хорошего вечера. Меня зовут Анфиса Нагуманова. До свидания. Реклама. Медицинский центр «Наномед» специализируется на диагностике и современных технологиях лечения варикоза, атеросклероза, храпа, проктологических и лор-заболеваний. «Наномед» находится по адресу улица Вилоновская, дом 90. Записаться можно по телефону в Самаре 211 0986. Реклама. Телефон рекламной службы 926 0404. Вы слушали Радио России «Самара». Московское время 16 часов.